Доброе утро. Кондиционер включен. Погода 16 градусов. Еду на работу. Сегодня на митинг еду. Сегодня 22 июня. Все шумит, не могу понять. Печка. Сегодня 22 июня. Горестная дата, конечно, для страны. И у нас есть место, откуда парни призывались. Такое место, там как рассказывали старожилы. И у меня даже есть стихотворение. Я так и начала. Там вой стоял на всю округу. Свозили со всего района. Свозили со всего района, ребят. Мужиков, парней, мужчин. И вот эти бедные женщины. Ну, они же их привозили на подводах. Бежали за подводами, голосили. Падали. Подводы уезжали до Минусинска. Представьте, до Минусинска в любое время года ехали на этих лошадях, в тулупах, 70 километров. Какой интересно это был. Где какие костры или где там чаю выпить. Конечно, не было ничего. И дороги-то были разве такие, как мы сейчас ездим. 40 минут и мы в Минусинске. Да. Вот если задуматься, все это воспринимается по-другому в наше время. В наши дни все это воспринимается по-другому. Если задуматься, как это было страшно, как это было горько. Сегодня будут выступать. Ветеранов нет, но есть дети войны. Самому младшему 86. Так. Что говорить? Господи, спаси, сохрани и помилуй. Все это острее воспринимается острее. Я иду, задумалась и думаю, Господи, такие же люди, такие же матери, такие же сердца, такие же, все такое же. Только, конечно, жили бедненько, победней, попроще, победней, радовались мелочам. Сытно не ели, сладко не спали. Работа до изнеможения. Все для фронта, все для победы. Да. Кто бы мог подумать, что будет так.
жизни, конечно, мало надо. И ведь когда вот сегодня смотрела южан, у них град побил все. Выпал град, вот я не знаю, в какой станице еще не посмотрел, но хутора и станицы, значит, это юг. Побил все. Такая усадьба. И деревья поломал, и все побил. И все, я всегда боюсь голода. Господи, услышь меня и, Господи, помоги людям стать добрее, мудрее. Не наказывай нас ни голодом, ни холодом, ни ураганами, ни ветрами. Очень сильно, очень переживательно все. Нам маленько нужно лапками грести. Что-то чуть-чуть там сделать, что-то чуть-чуть тут поделать. Радоваться солнышку, радоваться, что можем накормить детей. Как страшно, когда мать не знает, чем накормить детей. Как это страшно. Смотрю, то в Италии град прошел, то смыло, то размыло. Ну, в общем, так вот. Я на работу. Ну, все, пойдемте работать. У меня сейчас горячий напиток, а яблоко забыла положить. В 11:30 яблоко. Пойдемте. Мы идем на митинг. У нас сегодня митинг. Отсюда парни призывались. Вот так. Потом сфотографирую. Это все на случай. Темная ночь. Немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. В тот страшный день земля рванула в небо. От грохота застыла в жилах кровь. Июнь цветастый сразу канул в небо. И смерть вдруг оттеснила жизнь, любовь. Война как ком катилась по дорогам, неся разруху, голод, смерть и боль. Осталось их живых совсем немного, принявших этот самый страшный бой. В атаку шли за правду, за отчизну, за мир, за мать с отцом, за добрый дом, чтоб защитить от ужасов фашизма права на жизнь, что рушилась кругом. Сирень, гвоздики, нежные тюльпаны. Начало лета, жизнь вокруг кипит. Жива любовь, зарубцевались раны. Но этот день июня не забыт. Добрый день, дорогие земляки. 22 июня 1941 года.
дата начала Великой Отечественной войны, дата скорби и мужества, дата памяти и героизма. Навечно эта дата вписана в историю нашего Отечества, а 4 года войны вошли в биографию страны как героические годы, насыщенные событиями всемирно-исторического значения. Они явились суровой проверкой жизнеспособности советского строя и продемонстрировали неисчерпаемые силы и возможности нашего народа. 85 лет назад фашизм ступил на нашу землю, неся с собой страшные испытания, которые с честью выдержала наша Родина. Я приглашаю к микрофону временно исполняющего полномочия главы Ермаковского муниципального округа Максима Львовича Володенкова. Дорогие земляки, уважаемые односельчане, сегодня здесь, на этом месте, мы 85-й раз вспоминаем тот страшный день, когда началась Великая Отечественная война. С болью в сердце у каждого из нас есть те, кто не вернулся с этой страшной войны. Мы помним их, и мы должны их помнить, чтобы их подвиг не был забыт. Именно они отстояли нашу Родину и не пустили врага на нашу землю. И это очень знаково в наше время сейчас, когда наши парни там защищают нас и нашу землю, чтобы не допустить такого большого кровопролитного события, такой массовой войны. Давайте будем помнить и чтить в сердцах своих земляков, своих родных, своих дедов и прадедов. Вечная им память. Я приглашаю к микрофону председателя Ермаковского окружного совета депутатов Марину Владимировну Тиунову. Добрый день, уважаемые друзья, уважаемые односельчане. Ежегодно мы здесь встречаемся и, склоня голову, вспоминаем тех, кто ушел с нашей Ермаковской земли на защиту Родины, на защиту нашей великой страны. И очень важно нам помнить это и встречаться здесь, на мой взгляд, именно в таком составе, с представителями старшего поколения и с нашими юными друзьями, с нашими учениками, с нашими детьми. Вечная память и вечная слава нашим землякам-победителям. Я приглашаю к микрофону представителей Совета ветеранов войны, труда и правоохранительных органов. У микрофона представитель детей войны Александр Иванович Дрокин. Цветы надо было собрать. Дорогие земляки, мы тоже волнуемся, слушаем и просто от души. Не осталось в районе ни одного участника Великой Отечественной войны. Второй год. Но память сохранилась, и мы, дети войны, обязаны продолжать эту традицию. Отсюда парни призывались. Святое место здесь сейчас. С родными, близкими прощались. Куда шли, знали без прикрас. Деревни ждали писем редких, без марки. Они похоронку своих сынов, да и соседских, читали вслух, а не в сторонке. В живых осталось их немного, и каждый долг стране отдал на всех фронтах 4 года, а кто-то раньше погибал. Они скромны, когда на встречах рассказы о друзьях ведут, а про себя хвалиться нечем. Вздохнут, вздыхают, кашлянут. Все меньше и меньше ветеранов среди нас, живущих в этом мире, не зарасти годины раны, ведь боль была в любой квартире. И в день победы, в день святой, в полку с бессмертным его Баратом пойдем все вместе со страной. Жива в народе эта дата, пусть она сохранится на века. Спасибо. Там надо было заменить одну
слово еще одному представителю войны, Валентине Ивановне Шкуратовой. Я ему подскажу. Одну строчку заменить. По Мамаеву кургану днем и ночью ходит мать. Вы, пожалуйста, скажите, где мне сына отыскать? Ей в ответ вздохнула Волга. Крепко спит в земле герой. Не буди его напрасно и ступай себе домой. Повернулась, развернулась, непреклонна и горда. Не гони меня, отсюда не уйду я никогда. Стану камнем на кургане, подыму священный меч и останусь возле сына, чтоб покой его сберечь. И стоит она над Волгой, величаво, величаво и скорбя, и все матери погибших видят в ней самих себя. Да, браво. Тот самый длинный день в году. С его безоблачной погодой нам выдал общую беду на всех, на все 4 года. Она такой вдавила след и столько на земь положила, что 20, даже 30 лет живым не верится, что живы. А к мертвым, выправив билет, все едет кто-нибудь из близких. И время добавляет в списки еще кого-то, кого нет. И ставит обелиски. 27 миллионов наших соотечественников отдали свои жизни за то, чтобы мы с вами могли жить под этим небом. Минутой молчания почтим тех, кто погиб в борьбе за мир, за нашу с вами жизнь. Я — память. Мне подвластно время. От самого светлого дня до самого горького часа. Я — память. Вглядитесь в меня. В знак памяти и уважения прошу возложить цветы к мемориалу. Пусть немножко пройдут. Ребятишечки наши стоят. Простите нас за все. Стой сюда, здесь стоит. Тут же стоишь. Сейчас все придут на свои места. Митинг закрыть надо. И она плакалась.
Нелегко досталась эта великая победа. Но люди выстояли в этой жестокой схватке с фашизмом. И сегодня наши ребята, наши земляки продолжают великий подвиг наших дедов и прадедов, отстаивают мир и свободу нашей Родины. И хочется сказать, низко-низко поклонившись: слава тебе, победитель-солдат! Ты прошел через все испытания не ради чинов и наград, а чтобы избавить народ от страданий. Мы всегда будем помнить героический подвиг нашего народа, и навечно останутся в наших сердцах имена всех героев, отдавших свою жизнь за наше будущее. Мы обещаем быть достойными этой памяти, этой великой победы. И, конечно же, желаем всем нам мирного неба и крепкого-крепкого здоровья. Сегодня в 12:15 по московскому времени по всей стране пройдет Всероссийская минута молчания. Наш муниципальный округ не остается в стороне. И в 16:15 у здания администрации округа мы также проведем минуту молчания в память тех, кто отдал свои жизни за наше будущее. Ну а в 20:00 на площади Победы пройдут традиционные акции. Акция «Свеча Победы» и открытый микрофон «Читаем о войне», где каждый желающий может посвятить строки нашим землякам, нашим героям. Спасибо вам, друзья, за эту память, которую мы будем хранить навсегда, навечно. Всем мира, здоровья. Вот. Едем с митинга. Развезла своих ветеранов. Всех едем с митинга. Как начала плакать на стихотворении про Мамаев курган, так и проплакала до конца. У меня тоже есть стихотворение на эту тему, но я его не читала. Прочитаю возле дома. Сейчас еду на обед. У меня же все по расписанию. Пообедаю. Потом нужно будет ехать на работу, а в 4:15 мы идем на минуту молчания. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ох ты какой лихач. Настя говорит: мама, ты так медленно ездишь. Я, говорит, однажды ехала за тобой и свернула на другую улицу, потому что ты едешь. Я говорю: да, доча, но я еду вот сейчас вот 30, я еду 40, 35-40, а что по деревне носиться-то по селу? Что я, девочка или пугало огородная? Ну, что так спешить-то? Дети, мотоциклы. Я свернула, мама. Вот так вот дети меня. Дети меня уже укоряют. А пусть, как сейчас в моем построении, в моей вот режиме стройности, меня хейтерят некоторые, я не... Мне очень много поддержки, спасибо, это дает мне мотивацию, силу не опозориться перед вами, показать свой результат, это очень важно. Поэтому я в группе, и так дети меня хейтерят. Извините, дети, как бы вы меня... А я вас не буду хейтерить. Я считаю, что я, слава богу, уж 20 с лишним лет езжу. А что, скоро 25 будет? Нет, 22, наверное. Вот, слава богу, Господу Богу. Я тихонечко, Господи, спасибо тебе. Но я тихонечко, я не дикую, я пропущу. Ну и что он вот выскакивает, и он виноват. Ну и что я права? Кому легче, если он врежется? Не дай бог. Я пропустила стакан воды. У меня уже будет сейчас обед, а я не получилось.
Значит, я лучше 30 минут обед, но воды выпью. Эх, я села в машину, можно было выпить же этой воды. Не догадалась. Вода же вот. Вот вода стоит, вот она вода, вот. Ну, умная задним числом. Непорядок, ничего не надо пропускать. Да, 21 день без соли. Сегодня вот эта неделя прошла жесткая без соли, а сегодня уже можно где-то пальчиком присолить. И у меня нет такой цели, прямо вот, куда и лошадь еще не газель, чтоб прямо вот все обвисло. Мне такое не надо. Поэтому я потихонечку. Толик поехал в Абакан встречать, кого встречать? Волонтеров откуда-то летят, из Москвы, из Питера, наверное. А потом он едет в горы и говорит: представляешь, где мне их встречать, Зина? Ты представляешь, где мне их встречать? Я говорю: поешь там где-нибудь, в кафешке-то. А он говорит: так ты представляешь, где мне встречать? И называет наш домашний адрес. Наш, с генерала Тихонова улицы. Прямо с нашего дома. Ну, там сдают квартиры. И мне там встречать. Я говорю: вот, так я там и чай попью. У нас же там все есть. У нас там есть все. Я там и чай попью. А я вам прочитаю свое стихотворение, которое я написала про то место, где вот сейчас мы были. Я его не читала, потому что я считаю, что ветераны, дети войны живы, вот пусть читают. Живы-здоровы, на будущий год прочитаю, пусть они читают. Им по 86 лет, я их запечатлила, дай Бог всем здоровья. Я их, включила их. Мне сказали: вы выступаете? Я сказала: нет. Выступают ветераны, дети войны. А вам прочитаю сейчас здесь. Тут вой стоял на всю округу, и слезы здесь лились рекой. Отсюда провожали сына, мужа, внука. Молились, чтоб пришел живой. 4 долгих года ждали, хоть строчки, что воюют, жив, здоров. Над похоронками рыдали, вести ждав с фронтов. Поплакав, брались за работу, пахали, сеяли, пололи, косили сено для коров, а осенью зерно мололи. В деревне жизнь была не мед, ведь все шлегло на бабьи плечи, но верили, еще чуть-чуть, вот-вот, с победой будет радость встречи. Она пришла тогда весной, тем майским утром, 45-м. Не все вернулись земляки домой, большую наш район понес утрату. Но память ежегодно чтим, и в этот день, и в эту дату мы постоим и помолчим о невернувшихся солдатах. Мне уже звонят, поэтому я побежала и воду пить, и всего доброго. Ой, все растеклось, все от слез. Тяжелая дата. Всем всего доброго, будьте живы, здоровы. Пока-пока.